Вот это игра доктор Лисенка. Ну, лисенок, иди играй. Вот. Заставку не надо смотреть, она какая-то скучная. Сразу никого начнем смотреть. Какие бедненькие зверушки. Зайчик очень плохо, скорее лечим. Ой, ты весь горишь такой красненький. Ай. Водичку попьем. Лечение начнем. А, это... Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, вот порезали и повеселел, и все, кремиком нужно помазать обязательно. Ой, будь здоров, ты чего чихаешь? Вот, очки вот такие крутые, такие найти. Ну давай такие. Не, или нет, такие вот давай. Они такие интересные. Вот еще сейчас будет мышка какая несчастная. Ой, будь здорова, мышка. Чего ты мерзнешь? Сейчас. Лекарство выпьем. Какая храбрая, лекарство пьет. Вы только посмотрите. Сейчас. Ну как, дышится? Еще яблочко для здоровья обязательно нужно. Давай еще. Ну, теперь и шапку можно выпить. Ой, какая крутая. Вот такой. Давай выберем такой крутой костюмчик. Нравится? Пока-пока, мышка. Вот еще из зверушки. Остались ежик какой бедный. Ой. Ой-ой-ой, царапка. Не плачь. Давай, смотри. Давай поклеим, скорее. Тебе не беспокоило, ежичка. Скушаем. Ой, чего ты боишься? Ничего страшного, ой, как он радуется. Давай едь на своем велосипеде. Ой, как он быстро едет. Даже я так могу. И очень медленно. На велосипеде. Котик, что такой бедный? Рыдает себе. Ой, как он громко рыдает. Горючими слезами. Ой. Ну не плачь. Вот. Ой, ему щекота даже. Хвостиком виляет. Конфетку ты любишь? Да. Вкусная конфетка. Хвостиком виляет. Ой, будь здоров, ты чего чихаешь? Очечки. Такие вот найдем. Крутые тебе. Ой, мне нравятся все. Но для девочки не надо. Вот такие вот хотя бы. Ну давай, иди. Ой, даже похлопал. Какой крутик, воспитанный. Ой, а что с мышком не так? Ой, он как такой несчастный. Ой, он заболел. Будь здоров, паучок. Давай попей водички, очень важно пить. Выводит токсины. Ну как, дышит? Да, очень хорошо. Давай скорее лекарства скушаем. Да не бойся ты лекарства пить. Это совсем не больно. Давай. Посиди. Будь здоров, паучок. Давай выпутайся.
Вот сейчас идем. И давай такой вот. Какой он крутой. Вот такой нравится ему. Ну давай, играйся, не торопись. Ну давай, играйся. Ой, он играется. Наверное, ему весело. Вот пока. Ой, совушка бедная какая-то сидит. А лисенок-то такой бедный. Надо скорее вылечить совочку и начнем лечить лисенка. Совочка, ты что, не ожидаешь? Я спокойствую, Сержечка. Сейчас я тебе вылечу всех. А это? Ой, как ты боишься. Какая милая. Она так боится. У нас никого больше не осталось, только бедный лисенок. Давай посмотрим твою историю. Ой, кашляет. Давай. Ты не одел шапку и шарф. И мама тебе дала, и ты отказался. Ой, зачем ты отказываешься? Лисенок, теперь ты кашляешь и чихаешь. Ой, будь здоров, ты чего чихаешь? Водичку. Ой, какой ее пьет. Даже вытирается. Не любит конфетки. Ой, какой храбрый. Пьет лекарства. Берем тебе крутые костюмчики. Наверное, ты поиграешь в эту чемпионшку. Нравится? Да. Ой, как будто так хорошо. Будь здоров, лисенок. Прямо меня чихнул. Ну ты вытер. Вот. Давай. Сейчас. Ой, как тебе нравится. Лисенок. Интересно, почему он прямо меня чихнул? Вот ой, даже совочка смеется. А ежик на велосипеде, и кот так прыгает, интересно как-то. Ну все. На этом день окончен. День окончен.